Здравствуйте, ребятки! Сегодня мне очень весело. Сегодня мы будем распаковывать стиральную машину Bosch. Смотрите, как она ехала из Китая очень много дней. И я не думал, что она так 4 февраля приедет. А она сегодня прям приехала. Поэтому мы проверим, какие там запуски будут. Нужен ножик. И какие там... Нужен ножик. Дай, пожалуйста, дай ножик. Да, можно ножик. Здесь сбоку надо подрезать еще. Угу. И мы сегодня будем распаковывать и проверять программы. И как она будет включаться. Да, мам? Да. Это мы вот так. И что там мы достаем? Так, тут придется все вставлять. Ага. Угу. Пожалуйста. Опа. Так. Моя Bosch приехала. Это Bosch приехала из Китая. Ее очень долго везли. И мы будем проверять сегодня ее программы и проверим, как она будет работать. Для начала сейчас снимем и проверим, как она будет включаться. Это просто стена. Мы будем ее включать вот так. Look. Сейчас пока батареек нету, можешь просто показать внешний вид ее. Вот. Что там у нее есть. Вот. Дверь открывается. Тут есть барабан. Тут вставлены программы. А тут фирма, смотрите. Bosch. Это Bosch. Если вы не видите. И тут есть запуски и паузы. Есть отжимы. И есть внутри вода и стирать. И есть еще тут очень много оборотов. И очень много градусов. Видите? 60 градусов и 1400. И, оборотов, да? Да. И 1 час 25 минут. И тут у меня есть еще одна подруга. Ну, это еще рано, наверное, Даняш. Ладно. Все, распаковка сделана, да? Да. Отлично. Давай Какой следующий ролик ждать? сейчас. Нет, что ты будешь делать в следующем ролике? В следующем ролике я буду показывать, какие у нее есть программы. Хорошо. Давай.